знаем, что наш аппарат показывает, где смотреть дозы, как измерять, как оптимизировать протоколы. Это, конечно, не тема для одного и только лекции, но все-таки я постараюсь показать, какие показатели, какие параметры сканера влияют на контраст, разрешающую способность и шум. Это три основные технические, физические параметры качества изображения, от которых зависит диагностическая информативность изображения. И они связаны с дозой облучения пациента, потому что контраст, скажем, улучшается при увеличении дозы, и вообще они очень сильно взаимосвязаны. Опять, если сравнить эти две группы изображений сверху и снизу, снизу у нас более шумное изображение с более низким контрастом, с низкой разрешающей способностью. Здесь разрешающая способность намного лучше. Но какое изображение из этих лучше? Просто так ответить нельзя, конечно, потому что это зависит от клинического вопроса. Для некоторого вопроса шумное изображение достаточно хорошо, для других нам нужна информация намного выше, с высоким разрешением, и поэтому нужно использовать изображением с более высокой разрешающей способностью. Поэтому нам нужно знать, как управлять, как параметры влияют и как на практике использовать эту комбинацию, чтобы влиять на параметры и качество изображения, как это повлияет на дозу облучения пациента и как оптимизировать. Я постараюсь быстро пройти через эти основные параметры: анодный ток, время ротации, напряжение на трубке, толщина среза, шаг, field of view, область исследования, сканирование, алгоритм реконструкции, тип сканирования, длина сканирования и сканограмма, и как их в комбинации использовать. Ток – это число электронов, проходящих через трубку в единице времени, и увеличение тока миллиамперов уменьшает шум, улучшает контрастную чувствительность, потому что на фоне низкого шума, конечно, лучше мы видим объект. И, к сожалению, увеличение миллиамперов, увеличение тока линейно увеличивает дозу пациента, потому что больше фотонов, больше рентгеновских лучей падают на тело пациента и поглощаются. И поэтому CTDI, доза в один срез, в одно вращение, она пропорциональна току. Поэтому 50% уменьшения миллиамперов уменьшает дозу на 50% и наоборот. Время ротации гентри. Это разные сканеры имеют разное минимальное время. Короче время, быстрее сканирование. И, конечно, этого нужно использовать специально, когда исследуются дети, некооперативные пациенты, которые нуждаются в быстром исследовании, быстро движущие органы, как сердце. И современные сканеры это обеспечивают, очень быстрое сканирование. В комбинации токи и время дают масс, миллиампер секунды, которые автоматически уже в современных аппаратах выбирается во время выбирается по-разному, в зависимости от производителя. Скажем, G имеет миллиамперы, которых нужно фиксировать как максимальные, у Siemens эффективная масс, у Philips масс на слайд. Так что вам нужно знать свой аппарат и использовать максимально правильно это. Здесь тоже пример. Все эти примеры, между прочим, из нашего бесплатного электронного пакета обучения, линк к которому я покажу в конце, где вы можете
использовать все эти изображения, чтобы рассматривать. Там есть лекции по отдельным областям анатомическим. На этом примере мы видим 5 изображений, полученных при помощи разных масс. Вы видите самые верхние слева 352 масс, а вниз 25 масс. И сразу, как это отражается на дозу, 23,7 мг CTDI слева на левом и 1,7 снизу. Все остальные параметры фиксированы, только в этом случае изменялись миллиампер секунды. Изменение тока в зависимости от диаметра пациента по оси Z. По оси Z это, конечно, большинство современных аппаратов уже реализовано. Сильно рекомендуется, конечно, когда вы покупаете новый сканер, чтобы у него была эта функция автоматической модуляции тока. А у некоторых тоже модуляции и во время вращения трубки в одной плоскости, то есть диаметр пациента в плоскости сканирования XY. Автоматика работает таким способом, что она стремится поддержать заданное качество изображения, это обычно шум, независимо от размера пациента. То есть вы задаете параметр шума на аппарате, и уже автоматика при помощи, конечно, она связана с генератором, стремится увеличивать миллиамперы или миллиампер секунд, так что поддерживать этот шум постоянный. И это показано, когда сканируем, скажем, в области торакса, где объект более прозрачный для рентгеновских излучений, миллиамперы ниже нужны. И когда переходим в области брюшной полости, конечно, миллиамперы увеличиваются. И на этой топограмме это показано. Очень, конечно, важно сделать топограмму правильно, чтобы потом правильно, скажем, если будем делать сканирование с руками вне пучка, нужно топограмму тоже сделать таким способом, чтобы помочь автоматике правильно выбрать миллиамперы. Здесь обзор разных систем. Как вы видите, они называются по-разному и работают по-разному. Скажем, у G фиксируется так называемый Noise Index, у Siemens Quality Reference Mass и так далее. То есть важно опять знать своего сканера, его параметры, как они, логику, по которой система работает, конечно, при помощи инженеров, если у вас есть медицинские физики, используя их знания, тоже сориентироваться хорошо и вместе оптимизировать протоколы. Увеличение масс в результате, как мы видим на этой графике, линейно увеличивает CTDI, дозу, потому что мы сказали, что и миллиамперы, и ток, и время ротации они одинаково влияют. И необходимая масса зависит от размера обследуемой области пациента. Практически, как правило, увеличивание толщины объекта на 6-8 см требует вдвое выше увеличение массы. И, конечно, если вы это не сделаете, то тогда и шум увеличится. Если, скажем, используем те же самые массы для более толстого пациента, тогда шум увеличится. Опять сканер может модулировать ток для каждого среза во время сканирования, в зависимости от софтверного обеспечения, которое у нас есть, или на базе томограммы. Ограничение этого метода заключается в том, что пользователь должен указать соответствующие миллиамперы или эффективные масс, и поэтому, если заданные массы слишком высокие, снижение дозы
облучения незначительно, потому что автоматика, конечно, она несовершенна, она стремится, вы ее командуете. Это дисплей Siemens, конечно, но его подобные возможности выбора параметра, который управляет МАЗ, у всех других производителей тоже есть. Здесь мы видим среднее снижение на 22% по сравнению с фиксированной миллиамперы, фиксированным током без потери качества изображения. Это мы видим по шум, который определяются при помощи стандартного отклонения, который всегда ваш аппарат показывает. То есть это в этой области, конечно, где указан область интереса, область измерения. И если по направлению оси Z есть модуляции, пользователь определяет параметр качества на основе требуемого качества изображения. Здесь информация от томограмм используется для настройки. Некоторые производители требуют, чтобы были сделаны одна или две топограммы. И здесь мы видим опять пример этого, как это работает. И, конечно, комбинированная модуляция, когда все это обеспечивается, как я показала несколько слайдов назад на этом обобщенном слайде с таблицей для разных производителей. Конечно, это тоже развивается. К сожалению, я в последние несколько лет работаю в МАГАТЭ. У меня прямая связь с практикой не так сильна, как было до этого, когда я была почти каждый день в больнице, и у меня может быть самая-самая последняя информация больше всего на базе того, чего я читаю, то, что я вижу во время конгресса, к сожалению, намного меньше то, что я вижу в практике. У вас может быть опыт больше уже в этой области. Очень важно обратить внимание на то, что система автоматической модуляции тока распознает размер пациента для адаптации массы дозы облучения, но она не распознает клиническое показание. Это ваша задача. То есть пользователь должен изменить качество изображения, чтобы отрегулировать дозу в соответствии с клиническим показанием. И, скажем, протокол рутин абдомен требует более высокое качество, чем протокол для почечного камня, потому что для камня натуральный естественный контраст лучше, и его можно увидеть на фоне высшего шума. Не надо высокое качество изображения, поэтому протоколы для камней можно сделать ниже масс, а рутин ЧЕС, скажем, требует более высокое качество, чем для наблюдения пациента с легочным узлом. Здесь опять мы идем глубже к клиническим применениям, и я рекомендую вас использовать e-learning материал у нас, который для каждой из этих областей исследований есть специальные отдельные обсуждения. Важный вывод здесь, что у вашего аппарата должны быть разработаны конкретные протоколы не только для анатомических областей, но и для разных показаний клинических в одной и той же анатомической области. Для лаборанта очень важно, когда он готовит пациента, что он правильно его центрировал, чтобы центр пациента был физоцентр гентри, потому что если пациент неправильно поставлен, это, конечно, может привести к увеличению или минимизацию изображения и, конечно, изменению дозы облучения. И
тоже то, что я сказала, но здесь демонстрировано, очень важно положение рук во время топограммы, чтобы положение рук было то же самое, как при сканировании. Потому что если вы сделаете топограмму, скажем, с руками в пучке, то автоматика увеличит миллиампер секунды, и тогда, конечно, доза будет выше. Поэтому это очень важно тоже следить за этим. Другой показатель, параметр – это напряжение на трубке. Это потенциал между катодом и анодом. На старых сканерах не было почти выбора. Там или 120, или максимум 120 и 140 было. На современных сканерах уже есть 180, даже 70. И этого нужно использовать. Это из-за того, что генераторы улучшились, эффективность трубки увеличилась, и современные сканеры уже могут доставить достаточно интенсивные пучки рентгеновские при низком напряжении. Логика, как и при рентгенографии, на практике, когда вы увеличиваете киловольты, в случае доза это на практике логика обратно на рентгенографию. Здесь, когда вы увеличиваете киловольты, CTDI увеличивается тоже. И поэтому всегда нужно использовать минимальные киловольты, которые позволяют данный протокол, данное клиническое показание. CTDI приблизительно пропорционально квадрату напряжения. То, что тоже важно знать, когда вы увеличиваем киловольты, из-за физики взаимодействия уменьшается контраст. То есть с точки зрения лучшего контраста тоже лучше работать при низких напряжениях. Выше разница между хансфельдовскими числами при 80, чем, скажем, при 120 киловольт. И специально, когда используем контраст, йод содержащих контрастных препаратов, нужно оптимально использовать напряжение, чтобы попасть как раз в этой области максимального контраста. И в этом случае опять снижение немножко напряжения тоже помогает увеличить на практике контраст. Здесь при использовании контрастного вещества мы видим, снижение напряжения снижение напряжения снижает дозу облучения и увеличивает шум и увеличивает CT-числа в области контрастного препарата. Большинство сканеров требует от пользователя указать фиксированное напряжение и, как правило, для маленьких детей, для детей и маленьких пациентов сканирование достаточно для большинства протоколов при низких напряжениях 70-100 киловольт. Конечно, для пациентов большего размера использовать только 100, 120, 140 при исключении. Для ангиографии контрастным усилением тоже можно использовать пониженное напряжение. Некоторые аппараты уже имеют, как я сказала, автоматический выбор напряжения, скажем, Care KV на Siemens или KV Assist на GE. Этого тоже нужно максимально, конечно, использовать. Другой параметр – это конфигурация детекторов. Это при многосрезовых аппаратах. Это представляет количество каналов передачи данных по длине пациента, умноженное на эффективную толщину детекторного ряда. И опять, в зависимости от производителя, конфигурация разная. Скажем, у аппарата GE все каналы одинакового размера, а у Siemens, скажем, в центральной области ниже размеры, то меньше, а в концах выше. Так что нужно знать, как конфигурации использовать. Но логика такова, что когда вы используете
меньшую толщину реконструированного изображения, вы используете обычно меньше фотонов, то есть шум увеличивается, и поэтому опять выбор должен быть в зависимости от клинической задачи. Здесь показан пример сканирования при 120 киловольт и 100 масс при разной толщине среза сканирования, и вы видите, что при уменьшении шум увеличивается в изображении, что очень легко измерить, оценить на аппарате. Выбор зависит от клинического показания анатомической области. Тоньше срез, выше шум, выше контраст, меньше артефакты частичного объема. И это обычно рекомендуется использовать для объектов высокого контраста. И наоборот, толще срез для объектов низкого контраста пациентов большого размера рекомендуется использовать. Здесь пример, где показано параметры сканирования одинаковые, киловольты 120, 150 масс. Это означает, что CTDI одинаков, 10 миллигрей, а толщина среза, реконструированного среза отличается, и поэтому при этом, где 5 миллиметров толщина, шум выше. Опять нужно сделать оценку, что лучше для конкретного клинического показания. Pitch, шаг сканирования, он тоже влияет на качество, на скорость, то есть на быстроту исследования сканирования. Он называется немножко по-разному при разных производителях. При многодетекторных можно определить шаг для всего коллиматора, когда вы используете больше одного канала, одного детектора, или для одного детектора только. И обычно CTDI и pitch обратно пропорциональный, но потому что современные карты компьютерные томографы имеют высокую эффективность, шаг имеет не такое большое влияние на дозу, как в прошлом при начальных генерации многодетекторных аппаратов. Поэтому это влияние не так сильно на дозу, но все потому что некоторые аппараты меняют миллиамперы для компенсации изменения питча и помогают отрегулировать в таком случае и дозу, и шум. То есть здесь быстрота сканирования, более быстрое сканирование нужно использовать. И поэтому для исследований, когда вам нужно это сделать быстро, скажем, или в абдоминальной области, где более толстый объект, то тогда рекомендуется, конечно, использовать pitch шаг выше единицы. Очень редко использовать меньше единицы. Облучение за пределы детекторов – это то, что мы называем overbeaming. Это при многодетекторных аппаратах нужно тоже учитывать. И то, что называем overranging – облучение вне области изображения, которое необходимо, которое делается специально для того, чтобы получить то же самое количество фотонов в конце, по краях исследуемой области при спиральном сканировании, чтобы позволить реконструкцию. И поэтому увеличивается с увеличением шага и с увеличением размера пучка. И поэтому направление сканирования здесь нужно использовать. В современных аппаратах имеют так называемую динамическую коллимацию, она введена несколько лет назад, которая позволяет снижение дозы на 20-25%, то есть специально срабатывают эти коллиматоры в конце
в начале и конце сканируемой области, чтобы специально снизить ненужное облучение пациента, но все-таки поставить необходимое количество фотонов для реконструкции. Диаметр прямого пучка в поперечной плоскости физоцентра Gentry, Field of View, который измеряется в миллиметры, влияет, конечно, на CTDI, и очень важно, это используется для манипуляции разрешающей способности, разрешения, то есть детальности изображения, и с уменьшением, в зависимости от производителя, уменьшая области сканирования диаметра пучка, можно уменьшить CTDI. Но то, что важно, конечно, обсудить и знать, что увеличивая диаметр без изменения размера матрицы реконструкции, увеличивает размер пикселя и уменьшает разрешение. И поэтому для более детального изображения, конечно, нужно использовать меньше диаметра пучка поперечной области, меньше, это field of view. Очень важно, изменяя этот параметр, обращать внимание на то, что аппарат должен выбрать другой фильтр, эти bow-tie фильтры, которые скомпенсируют за разный размер пациента, тела пациента по краям, и поэтому это тоже нужно хорошо во время контроля качества проверить, правильно ли срабатывают фильтры при изменении этого параметра, при выборе разных диаметров. Конечно, это принципиально важно, использовать только ту длину сканирования, которая нужна, потому что это прямо пропорционально, линейная зависимость, доза увеличивается с длиной сканирования, и особенно когда это идет в области, которые не нужно облучать, особенно если в этой области есть чувствительные органы, скажем, в области головы идем к глазам, или щитовидная железа, или половые органы. Конечно, в этом случае исключительно важно, но не только в этих случаях, всегда доза сканирования должна быть ограничена до области интереса. Другой параметр – это уже параметр реконструкции, фильтр Кернель реконструкции. Он тоже называется по-разному при разных производителях. И это тоже нужно хорошо посмотреть. Конечно, в этом случае, когда одни и те же параметры были использованы для сканирования, доза будет одна и та же, но изображение качества может быть манипулировано разные. Если, используя фильтры, вы можете получить изображение при ниже дозы, конечно, этим нужно воспользоваться. В современных аппаратах, более последних поколениях, уже реконструкция не на базе обратной проекции, фильтр back. Так, здесь на этом примере как раз мы видим 6 изображений. Верхние 3 полученные при помощи старых реконструкционных алгоритмов Filter Back Projection. Снизу эти 3 при помощи ириса Siemens. И мы видим, что при одинаковых параметрах, одинаковое напряжение, оно не написано, но было одинаковое, и одинаковая масса, 200 масс на первые 2 изображения. Шум намного ниже снизу, потому что использованы новые реконструкционные алгоритмы, которые позволяют снизить шум. И в этом случае по качеству изображения снизу с правой стороны, которые получены 50 только МС при использовании 50 масс, намного лучше, чем изображение сверху слева, полученное при 200 масс. Поэтому огромная возможность в современных аппаратах снизить дозу облучения. Конечно, вам, как радиологи, нужно определить
какой уровень шума вам возможно принять. Это ваша задача, потому что вы лучше знаете, в каком случае вам нужен образ ниже, с низким шумом, и в каком случае вы можете все-таки принять более шумные изображения, которые получены за счет ниже облучения. Я очень часто, когда разговариваю с педиатрическими радиологами, они говорят, мы специальные, так сказать, радиологи, мы обучены смотреть шумные изображения, потому что они хорошо знают, оценивают необходимость думать об облучении ребенка, получать изображение при низким возможным уровнем облучения. Здесь другой пример из аппарата General Electric. Опять другой алгоритм, но принцип тот же самый. 4 раза ниже масс, изображение даже лучшего качества, чем на верхнем слайде, на верхнем изображении. Зная свой аппарат и эту логику, вам нужно создавать, конечно, протоколы при помощи разных специалистов. Не рекомендуется создавать протоколы на лету, то есть для каждого пациента просто так по выборке выбирать свои параметры, потому что при отсутствии протокола одно и то же исследование будет проведено с разными дозами и качеством изображений в зависимости субъективного характера. Кто это исследование проводит, какой рентгенолог, какой технолог. И будет отсутствие воспроизводимости. Оптимизированные протоколы помогают для одного и того же клинического показания, одного и того же размера пациента получать аналогичные дозы. И для разных клинических показаний или размера разные дозы. Это оптимально. Протоколы сканирования должны основываться на клинических показаниях. Каждый протокол сканирования должен включать количество необходимых фаз сканирования. Не было достаточно времени, но тоже на этом e-learning, который я покажу, есть специальные обсуждения необходимости оптимизировать фаз. Необоснованно нельзя использовать 3 или 4 фазы, скажем. Диапазон сканирования для каждой фазы, параметры сканирования для каждой фазы и коррекция дозы для размера пациента, то есть параметры адаптированы для размера пациента. И, скажем, пример здесь из абдоминальные протоколы. Определенные объекты можно увидеть при уменьшенной дозе. Скажем, один протокол должен быть для камней мочевых, другой для колонографии, третий для энтерографии. Другим нужна более высокая доза для оценки, скажем, очагов низкого контраста в печени. Здесь нужно лучшее качество новообразования поджелудочной железы, потому что контраст, естественно, и ниже, и здесь нужно выше дозы. То есть там, где у объекта естественный контраст выше, тогда можно снижать дозу быстро. И здесь показано, что обычно самые протоколы с низкой дозой, с высшим шумом для колонографии можно использовать, потом выше для мочевых камней. И самые, конечно, высокие двухфазные, трехфазные протоколы печени. Избегайте рутинных, многофазных. Когда необходимые многофазные, стремитесь уменьшать длину сканирования или другие параметры, чтобы уменьшить дозу облучения. И в области брюшной полости почти на практике все протоколы могут быть спиральным сканированием при шаге выше единицы и коллимации с более широким лучом. Для большинства рутинных КТ в этой области достаточно. Время вращения 0,4-0,5 секунд, чтобы свести к минимуму артефакты движения, рекомендуется. Топ-трубки в этой области нужно выполнять при помощи автоматики. Избегайте использования фиксированных миллиамперов, специально если у вас аппарат позволяет, конечно, это.
И отрегулируйте это для различных клинических показаний. Низкие для мочевых камней, более низкие для оперативных реконструкций, которые позволяют уменьшить шум. Напряжение используйте более низкие киловольты для маленьких пациентов и детей. Сказали уже 80, даже 70. Используйте более низкие для ангиографии в артериальной фазе и специально, если пациент не крупный. Сильно рекомендуется, чтобы на вашем сканере были специальные протоколы для детей. Несколько лет назад были разработаны и рекомендованы эти системы с цветовой кодировкой для оптимизации дозы облучения у детей, которые помогают запомнить различные зоны на основе областей тела, клинических показаний, количества предыдущих компьютерных томографий, которые сделаны на пациент. Клинические индикации определяет радиолог. Необходимое качество изображения определяет радиолог, конечно, а уже комбинации технических параметров сканирования определяются в оптимальном случае при участии у медицинского физика и технолога. Конечно, если у вас медицинский физик есть, молодой, только что закончивший университет, он еще не готов работать. Ему нужно дать время усвоить аппарат, понять клиническую работу, и он будет вам помогать, я могу вас заверить. Оптимизированные протоколы нужно записать в управляющем компьютере и их использовать. Если они оптимальные, то тогда все технологи должны их использовать без изменения. Конечно, могут быть случаи, когда изменения нужны, но это должно быть по специальным указаниям радиолога, то есть когда это необходимо. Им изменять записанных протоколов должно быть сделано только авторизированными специалистами, технолога, радиолога, медицинского физика. Остальные должны их использовать. Важно, чтобы на вашем аппарате была поддержка, контроль качества, периодическим измерением важных параметров, которые определяют изображение. Читать не буду. Все эти параметры, которые перечислены на этом слайде, они очень подробно описаны в руководстве по обеспечению качества при компьютерной томографии МАГАТЭ, которые я предоставила, и у вас есть на ссылке. Так что, если у вас есть интерес, можно посмотреть этот документ, где многие из вопросов, которые я осветила сегодня, они рассмотрены, а другая часть вы можете найти в других материалах МАГАТЭ. Конечно, контроль качества физических, технических параметров недостаточно. Еще нужно, конечно, поддерживать качество, обеспечивая тоже обучение специалистов. И все те организационные усилия со стороны персонала, которые гарантируют, что изображение получается с достаточно высоким качеством, при нужном диагностической информации, минимально возможной цене, при наименьшем возможном облучении пациента, называется гарантия качества, Quality Assurance. Я, конечно, это не комментировала, но всем ясно, что снижает, скажем, ток на трубке, мы снижаем дозу облучения, но мы тоже снижаем нагрузку на рентгеновскую трубку и длится дольше жизнь этой трубки при этом. Элементы оптимизации включают все то, о чем я уже говорила. Аппаратуру, как ее мы выбираем, на какие стандарты она отвечает, как она настроена на фабрике, но тоже сервисными инженерами, как она откалибрована. Скажем, 0 каунсфилдовских единиц отклонение от нуля должно быть не больше на 4 единицы. И этого нужно проверять, то есть контроль качества этого параметра на практике нужно делать каждый день или раз в неделю.
при помощи водяного фантома, который у вас есть к аппарату. Техническое обслуживание должно быть, сервис гарантирован и хорошо поддерживать аппарат. Контроль качества при помощи объективных измерений, калибровка приборов, скажем, калибровка CTDI показаний, прослеживание дозиметрических параметров, разработка типичных значений доз, сравнивание с диагностическими референтными уровнями, которые тоже на уровне страны. Скажем, ваша ассоциация может быть активной при разработке таких диагностических референтных уровней, оптимизирован протоколов, их использовать, обучать и квалифицировать периодически всех и проводить аудит качества, который тоже является важным инструментом улучшения качества и безопасности пациентов и персонала. И в этой табличке вы видите, что на практике разные специалисты участвуют в этот процесс. Обычно это, конечно, радиолог всегда имеет ведущую роль, потому что он отвечает за диагноз, но важную роль имеет технолог, медицинский физик, производитель, сервисные инженеры, которые поддерживают аппарат. Вы можете найти специально для роли медицинского физика то, что не очень еще в диагностической радиологии применено в практике многих стран. Можете найти более подробную информацию о ответственности, чем он занимается в этих пособиях МАГАТЭ, которых на практике я вам записала. Он должен быть членом клинической команды в современной рентген-диагностике, помогать вам улучшать практику, отвечает за контроль качества и дозиметрию и участвовать при выборе аппаратуры и при оптимизации клинических протоколов вместе с радиологами и технологами, конечно. Несколько только слов о ресурсах МАГАТЭ. На этом публичном сайте вы можете найти информацию, вопросы и ответы, которые ваши пациенты могут задавать не только по компьютерной томографии, а вообще в области использования ионизирующих излучений в медицине, и которые вас интересуют тоже. И один из последних ресурсов у нас – это электронные онлайн обучительные материалы. Один из них на английском Radiation Dose Management in CT, управление дозами пациентов при компьютерной томографии. Этот материал пока только на английском языке, но он скоро, через, я надеюсь, 2-3 месяца будет на русском языке тоже. Он составлен из 11 пакетов, модулей, где вы можете сами посмотреть и учиться, и использовать его для обучения, скажем, ваших коллег, ваших студентов, если занимаетесь обучением. Я использовала много из материала, которые здесь, в этом пакете для этой лекции сегодня. Мы проводим тоже вебинары. Большинство до сих пор были на английском языке. Один был на русском с профессором Синицыным в прошлом году. Может быть, в будущем организуем больше на русском языке, но я вам рекомендую посмотреть на этом сайте МАГАТЭ, где все предыдущие 28 вебинаров записаны, они свободно доступны, можете их все время посмотреть. Скажем, вебинар с профессором Синицыным был по теме обоснованности медицинского обучения. Мы проводим много курсов и семинаров каждый год в рамках наших проектов технической взаимопомощи. И хорошая новость, в этом году в начале сентября у вас в Минске будет совещание, курс обучения по дозиметрии пациентов и устанавливания и использования диагностических референтных уровней.
Это будет региональное совещание, то есть доступ к нему будет на базе номинирования участников, но я надеюсь, что слушатели из Беларуси тоже воспользуются этой возможностью улучшить свои знания по этой тематике. У нас есть информационные плакаты на разных языках. Я тоже вам записала то, что на русском языке налично. Вы можете посмотреть других. Есть, кроме этих, есть еще и по интервенционной радиологии. Все это на веб-сайте, которого я показывала. И все это абсолютно свободно доступно. Это то, что я рассмотрела. Была очень длинная лекция. Вам хочу поблагодарить за внимание. Я вижу, что вопросы в чате многие есть, но я посмотрю и постараюсь, если возможно, ответить. Так, в нашей стране обслуживанием занимаются одни организации с использованием своих фантомов. Контроль качества осуществляют другие, которые используют свои фантомы. Как адекватно можно сопоставлять данные? На практике фантомы, которые те и другие используют, должны быть стандартизованы, потому что требования должны быть одинаковые, не должны быть разные требования. Поэтому это может быть ваша ассоциация при помощи регулирующего органа, может быть, можно поставить этот вопрос, потому что важно, чтобы сопоставление было. Так. Есть ли информация, сколько весили пациенты на примерах более 100 килограмм? Я не очень хорошо понимаю этот вопрос, потому что если это было в начале лекции, когда я рассказывала исследование доз пациентов на практике, это тоже, я потом сказала, что сделано для стандартного типичного размера пациентов. 70 килограмм в среднем, 50-90 килограмм. МАГАТЭ организует стажировки и научные визиты для врачей. Как в них принять участие? Да, организует. У нас есть два возможных типа проектов, национальные и региональные. Если это региональный проект, обычно 1-2 участников в каждом курсе или совещании приглашаются. Приглашение посылается через регулирующий орган. И, к сожалению, иногда мы не получаем номинации на некоторые. То есть для нас ясно, что информация не доходит до специалистов. Мы, конечно, пробуем использовать каналы другие, кроме официальных, тоже, скажем, через общество, через организации профессиональных. И я буду рада, если в будущем через вашу ассоциацию можно увеличить участие белорусских врачей в наши мероприятия. Есть возможности предложения национальных проектов, где уже намного больше возможностей организовать национальные курсы. В этом случае вам нужно связаться с вашим тоже контактным лицом для МАГАТЭ. Я могу дать информацию, конечно, и посмотреть, что возможно на следующий, скажем, цикл, который будет через 2 года предложить. Так, что такое низкодозовый протокол сканирования? Если установившееся определение, как его создать, достаточно ли просто снизить масс? Об этом особенно актуально говорить при использовании при разработке скрининговых программ, скажем, программа легких, экспериментальная программа, скажем, идет такая в Штатах, начали в Москве. Это обычно протокол, при котором, скажем, в области
если перевести в эффективную доза ниже 1 миллисиверта. Ну, конечно, это относительная, это не такая граница. Снизить нужно дозу, масс, конечно, это один из параметров, но можно снизить киловольт напряжение, но можно использовать все параметры в комбинации, чтобы сделать низкодозовый протокол. Опять на этом электронном пакете, который я показала, можете, наверное, найти больше информации. Или, если у вас интереса, я могу связать с специалистами, которые могут помочь создать такого протокола. У нас на практике в дополнение к курсам есть возможность по запросу послать эксперта, если, скажем, у вас как сообщество есть интерес, послать одного эксперта или сделать лекции, или помочь оптимизировать ваши протоколы. Одного или двух экспертов, это вполне возможно. Так, давайте наладим через борд. Да, я согласна. Я могу включить вас, ваше руководство, если вы мне дадите. На практике у меня есть контакты. У нас есть список адресантов, которые мы обычно рассылаем информацию в дополнение к официальной. Так что я буду рада вас включить в этот список, и вы будете информированы на все, что идет в этой области. Будет ли правильно использовать протоколы 120 киловольт и 400 МАЗ для пациентов с весом более 100 килограмм, или же тут наоборот нужно увеличивать киловольты? 120 киловольт для пациентов выше 100 килограмм, конечно, нужно использовать высокие напряжения, 120, может быть и 140, если у вас на аппарате есть. На практике я не могу сказать, если у аппарата есть 140, может быть лучше использовать 140 и уменьшить масс, но опять комбинацию нужно посмотреть, что лучше. Что лучше на качество изображений, что лучше на, скажем, 120 и 400 или 140 и 300. В этом случае доза облучения, может быть, будет подобной. Отправить программы сотрудничества. Да, это возможно, конечно. Когда я буду у вас в сентябре, может быть, мы обсудим возможности будущей коллаборации лучше. Так, хорошо. Я не вижу больше вопросов. Может быть, на этом закончим. Спасибо вам за внимание. Я извиняюсь за техническую неполадку. Я в первый раз использую этот софтвер, но надеюсь, все-таки вы успешно прослушали. Опять спасибо организаторам, Сергею специально за приглашение. И я на самом деле надеюсь на будущее сотрудничество и использование всех ресурсов, которые у нас в МАГАТЭ на улучшение практики в Беларуси. Если еще тут кто-то остался, да, еще есть некоторые слушатели, я от имени Белорусского общества радиологов, безусловно, от всех, кто был на вебинаре, хочу поблагодарить профессора Васильеву за этот прекрасный, такой длительный, но очень важный информативный вебинар. Его запись будет сформирована уже, возможно, завтра. Она появится
на сайте Белорусского общества радиологов Radiology By. Можно будет посмотреть этот вебинар еще раз, поскольку тема настолько обширная, что это можно пересматривать много-много раз. Поэтому огромная благодарность профессору Васильевой. Мы действительно надеемся, что наше сотрудничество будет продолжено. Оно не сегодня началось. Знакомы мы достаточно давно, и очень приятно иметь дело с таким компетентным и доброжелательным человеком. Спасибо большое. На этом вебинар наш закончен. Спасибо тем, кто в нем принимал участие. До свидания.